Первый праздник заключается в том, что вы сегодня заключаете завет с нашим Господом посредством водного крещения, а второе сегодня у всех праздник. Сегодня день пятидесятницы. В этот день более трех тысяч человек примкнуло к церкви, и это есть очень символично. Но перед тем, как мы начнем э, обряд крещения, мы будем с вами помолимся и попригласим Господа на это место. Дорогой Небесный Отец, во имя Иисуса Христа мы просим Тебя сейчас, сойди на это место, мой Господь. Как день Пятидесятницы, Духом Святым, мы Сидим нас, мой Господь. И благослови нас на всякое доброе дело. Давайте прославим нашего Господа аплодисментами. Благословен ты, Господь Бог.

Мы сначала сделаем общее фото, для того, чтобы мы могли запечатлеть это прекрасное событие. Второе. Пастора зайдут в воду и совершат краткую молитву. После этого, после того, как совершают просто пастыря молитву, вы спускаетесь по количеству пастырей, которые находятся в баптистерии, в воду. Если есть ваш пастырь, вы подходите к вашему пастырю. Если нет вашего пастыря с поместной церкви, не принципиально, к какому пастырю вы подойдете. Подойдя к пастырю, вы станете с правой стороны, сложите ручки вот так вот. Подержите, пожалуйста. Вот так вот ручки сложите э, крестиком на груди и ножки поставите ровно. Для чего это нужно? Для того, что когда вас будут крестить, одна рука пастыря ляжет поверх вашей руки, а вторая поднимется к небу, для того, чтобы свидетельствовать о том, что вы сегодня заключаете этот завет. После этого будет сделана фотография, не общая фотография, а личная фотография. То есть вы и вам И вот такими вы хотите выглядеть на этой э, фотографии. Вот такие вот вы должны быть. Хотите быть серьезными? Будьте серьезными. Хотите быть веселыми, что более, как говорится, подходит к этому случаю. Будьте веселыми. После этого вам будут заданы вопросы. Пастор Сергей задаст вам вопросы. Веришь ли ты в своего Господа? В Иисуса Христа, как своего Господа, за личного защитника и спасителя. Правильный ответ? Да, и, да, конечно да. Обещаешь ли служить ему в доброй совести до конца действует. Правильный ответ. Обещаю, после слова, когда пастор Сережа скажет, что на основе вашего обещания мы крестим вас во имя Отца и Сына и Святого Отца. На слове «Аминь» вы затаите дыхание и вас погрузят в воду, а потом достанут. Большая-большая круга, очень большая круга. Да. Не препятствуйте. Не ставьте ногу назад, потому что будет борьба в воде, это никому не нужно. После этого есть хрящение, вы ходите, э, соски уходят, уходят в женскую раздевалку, мужчины уходит в брак и уходят в мужскую раздевалку. Слушайте, приводите себя в порядок и поднимайтесь наверх. Если у вас есть, какие-либо например, проблемы со спиной, вам тяжело надеваться, вам страшно это вот, делать, когда сходите в воду, вы баскетболисты об этом скажите. И тогда он следует за этим, возможно, он, ниже просто присядет, возможно, он на голову просто то есть надо давайте все на общих практик постоянно прошу. кто поменьше кто у нас маленький выходите вперед что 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 бабушка да хорошо, сестричка, все будет хорошо, не переживай. Говорят, в Одессе не волнуйтесь, пусть море будет. Там как Отец Небесный, во имя Иисуса Христа приходим к Тебе в этой молитве с просьбой, Господи, просим Твоего благословения в этот особенный день, Господь. Благослови нас по особенному. Благослови нас особенной радостью, прикованием. Хвалуем тебе посмотреть. Мы просим, освети воду, освети всякого Господь входящего. И дай, Господи, иметь твою жизнь, Господь. Дай, э, дай, Господи, явить тебя в этом мире во имя Иисуса Христа. Аминь. Подождите секундочку, попросили очень бабушку. Бабушка очень просит, чтобы свою первую окрестили и тяжело стоять в этом военному положении. Вы можете на них просто. Или ниже. Лучше прийти, да? Растить. Ничего, ничего, чуть-чуть. Вот так я так, это А, да, немножко. Это как-то... віруєте віруйте Господа Ісуса Христа і Свого Словистого Спасителя. Чи обіцяєте йому служити у чистій добрі солості до кінця свого життя? На основі вашої віри та обіцянки Христимо вас у воді, в ім'я Отца, Сина та Святого Духа. Амінь. Ісуса Христа, Христового Святого Спасителя. Чи обіцяєте йому служити до Віця свого життя в чистій та доброї совісті. На, вас, на основі вашої віри та облісники Христому, вас у воді, у яйця, Сина та Святого Духа. Амінь. обвизники, крестим вас в воде в Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Чи віруєте в Господа Ісуса Христа, Свого Собіського Спасителя. Чи обіцяєте служити йому у чисті та добре совісті до кінця свого життя. На основі вашої віри та обіцянки Христом воді і для Отця, Сина та Духа Святого. Амінь. щоб обіцяєте служити жити йому чистій дорог і звільстві і царського життя. На основі вашої вірити обіцяні Христового вас у воді, в ім'я Отця, Сина та Духа Святого. Амінь. 감사합니다. на основе вашей веры вашей физики прескорова вас в воде и на вся сына и сыновок Аминь i mean

Чи что Господь Господа Ісуса Христа, як свого особистого спасителя? Чи обіцяєш служити йому в чисті и добрі до На основе твоєї віри і у воді, прийняється Сина Святого Духа.